практикующим асаны. Дорогие друзья, сейчас йогой называют все подряд. И как это часто бывает в мире, постепенно какая-то идея упрощается, уплотняется, а где-то даже становится более примитивной. И постепенно мы теряем истинное значение и забываем, с чего мы начали. Почему я говорю практикующим асаны? Наверное, это было бы правильнее сказать для большинства, кто занимается в настоящее время йогой телесными практиками. Практикующие асаны. Назвать это йогой будет неправильно. Йога – это единство, союз, единение. Йога – это состояние, я бы так сказала, состояние, которое достигается при помощи той или иной практики. На эту тему можно очень много говорить, развернуть ее очень широко, до бесконечности. Нужно понимать, что асаны – это всего лишь часть йоги. Даже если вы асаны практикуете действительно как йогу. В чем же отличие практик асан как йоги и ее противоположности? Если мы посмотрим на современный рынок, который нам предлагает йогу в различных ее видах, первое, с чем мы столкнемся, это просто йога-асаны. Иначе говоря, телесные практики, телесные упражнения. По сути своей они не будут ничем отличаться от каких-либо других упражнений, той же гимнастики или фитнеса, или любых других фитнес-упражнений. Я имею в виду суть. Не форму, а суть, внутреннюю, сущностно выполнение этих практик. Когда вы видите вывески, кричащие наподобие йога для гормонов, йога для похудения, йога там еще для чего-то, укрепление ягодиц или укрепление еще каких-то частей тела, это не йога, это фитнес. Просто берутся определенные асаны из гимнастики для йогов, комбинируются, и мы получаем тот или иной продукт, который очень хорошо продается на рынке. Количество желающих, которые потребляют данные продукты, говорит о том, чем живет современное общество, о его мировоззрении, о желаниях современного общества. Если вы ищете нечто большее за пределами фитнеса, то вам не сюда. Вы будете искать нечто иное, нечто более глубокое, духовное, где происходит не просто какая-то работа с телом, которой очень-очень много,
Можно пойти в спортзал, таскать железки, можно заняться аэробикой, гимнастикой, где уделяется только лишь внимание очень грубому аспекту. Это тело. И большинство людей живут вот этим грубым уровнем сознания, уровнем восприятия физического тела. Но у нас, у нашей природы, еще очень-очень много аспектов или слоев, или тел, или состояний. Физическое тело – это одно из состояний того, чем мы являемся. И это, пожалуй, самое плотное из состояний того, чем мы можем являться. И спрос на подобные услуги, о которых я говорила ранее, говорит о том, что общество живет фактически вот этим плотным уровнем сознания. Это несложно проследить. Достаточно увидеть количество желающих, лайков на разные посты в Инстаграм и так далее. Так в чем же отличие? Давайте возьмем, мы сейчас не идем очень сильно глубоко в йогу, во все ее составные элементы. Возьмем, пожалуй, вот простой аспект, который знаком всем. Это асаны, йога-асаны. Гимнастика для йогов, скажем так. Но даже и гимнастику для йогов можно превратить в неплохую духовную практику. Да, она не приведет вас к самадхи. Да, она не раскроет глубины вашей природы, но она потихоньку будет работать на более тонких, глубоких уровнях. Только в том случае, если вы действительно эту практику превращаете в духовную практику, а не в телесную. Внешне, казалось бы, никаких отличий. И тот человек, который выполняет асаны как духовную практику, и тот человек, который будет выполнять асаны просто для тела, они могут выполнять одни и те же движения. Это внешний уровень. И здесь никаких отличий, но сущностное отличие внутри. Именно внутренняя работа отличает йогу от не-йоги. И если вы практикуете асаны, и при этом ваше дыхание неконтролируемо, сбивается, вы отвлекаетесь на какие-то внешние раздражители, быть может, вы еще с кем-то общаетесь параллельно что-то еще пытаетесь выполнить. Одной ногой асаны, другой рукой варите борщ или еще что-то. Я шучу. Но вот примерно так, да, к сожалению, эта картина очень частая в наше время. Это очень грубый уровень, и да, вы получите, возможно, какую-то пользу на физическом уровне, но на более глубоком, сущностном, внутреннем уровне, духовном, вряд ли вы ощутите какие-то перемены. Йога – это внутренняя практика. Йога – это состояние. Настоящий йогин учится управлению праной, работа с праной. Состояние вашего ума напрямую зависит от состояния вашей праны.
работая с праной, мы таким образом влияем на состояние ума. Это же справедливо высказывание и наоборот. Работая с умом, мы влияем на состояние праны. Прана – это жизненная энергия. Прана связана с дыханием. Управляя дыханием, мы управляем праной и гармонизируем внутренние психические процессы. И вот два человека. Один будет выполнять йога-асаны просто как физкультуру. Он будет отвлекаться на какие-то внешние раздражители, с кем-то поболтать параллельно, возможно, сделать фотографии параллельно и так далее. И человек, выполняющий те же самые асаны, но с контролем дыхания, с глубокой внутренней сосредоточенностью на дыхании. Это будет два разных результата. В первом случае, возможно, легкое, приятное ощущение после практики в теле, как, в общем-то, после любых других упражнений, фитнес и так далее. Во втором случае происходит работа немножечко глубже, на уровне пран. Это если мы говорим о йога-асанах и не идем пока что глубже в остальные части йоги. Йогу нельзя разделить на части, как делает современный мир. Когда мы отделяем часть от целого, мы получаем ее искаженный, изуродованный вариант, как происходит сейчас у нас в современном мире с йогой. Развелось совершенно неисчислимое количество йог. Это не потому, что у каждого человека своя йога. Нет. Здесь все банально просто. Это просто потому, что этот продукт легко продается. Это показатель мышления, мировоззрения современного человека. С одной стороны, мы, можем сказать о том, что йог существует столько, сколько существует людей, но, к сожалению, сюда не входит категория граждан, продающих только лишь ограниченный продукт йоги. Фитнес-йогу. Мы не об этом. Это вообще йогой можно не считать. Дело в том, что, например, возьмем времена Патанджали. В своих йога-сутрах он описывал всего лишь 5 йога-асан. И те были сидячие. Есть одно высказывание в его сутрах, которое гласит: примите любую удобную позу асану и займитесь йогой. То есть занятие йогой не подразумевает какое-то безумное выполнение сложных асан. Йога – это внутренняя практика. Поза должна быть удобной, комфортной, чтобы вы могли часами погружаться и проводить глубокую внутреннюю работу с праной, с сознанием. Но, к сожалению, современный человек не сможет, пожалуй, даже и 15 минут просидеть в одной позе с прямой спиной. С одной стороны, его разум настолько взвинчен, что пребывание в одной позе дольше 30 секунд или минуты делает совершенно ужасным его внутреннее состояние.
разум в беспокойстве. Разум все время бежит. С другой стороны, физическое здоровье человека настолько слабо, что простое сидение в позе с прямой спиной и скрещенными ногами дольше 15 минут просто невозможно. Начинаются боли в спине, в ногах. А это делает практику внутреннюю совершенно невозможной. Так как наша природа многогранна, и физический аспект реальности – это самый плотный ее аспект, то чтобы уйти нам глубже и глубже в более тонкие состояния или тела, как это называется в йоге, мы должны уйти от грубого аспекта. Так вот, если вы не можете сидеть в позе, скрестив ноги дольше 15 минут, то ваша практика попросту невозможна. Ваше внимание все время будет сконцентрировано на теле. Вы будете чувствовать боль, дискомфорт в позе. Вам захочется сменить позу или вообще убежать. Ваше внимание все время будет находиться в грубом, плотном восприятии. Это физический уровень. И с этой позиции развитие асан, многообразие асан, оно оправдано. Современный образ жизни, беспорядочный образ жизни, беспорядочное питание, сидящий образ жизни, неправильные мысли. Все это делает человека больным. Все это влияет на прану. Фактически состояние здоровья человека – это состояние здоровья его праны, чистоты его энергетических каналов. И с этой позиции многообразие асан, оно нужно, но лишь в той степени, чтобы человек проработал свое тело и подготовил его к дальнейшим внутренним практикам. Но что происходит в современном мире? Что же мы видим? Люди увлекаются этим, они забывают глубокую суть, которая лежит дальше, гораздо дальше, чем просто йогические асаны. Когда вы идете заниматься асанами, но в вашем уме фоном какая-нибудь задняя мысль, типа неплохо было бы подкачать одно место, неплохо было бы укрепить ножки, да и ручки подкачать было бы очень неплохо. А вот сейчас я займусь растяжечкой и сяду на шпагат, а вот эти мышцами нужно укрепить. Это говорит о том, что вы выполняете просто физические упражнения. Если вы внимательны к содержанию вашего ума, вы увидите истинные мотивы выполнения асан. Это касается всех аспектов вашей жизни, но мы сейчас говорим строго в заданной теме. Если вы идете выполнять асаны, и ваш разум пуст, вас не интересуют вещи, связанные с подтягиванием какой-нибудь точки в теле или накачиванием мышц, или выполнением суперсложной асаны.
Если ваш разум свободен от подобных желаний, и вы понимаете истинный смысл выполнения асан, можно сказать, что вы несколько выше в уровне понимания, нежели простой человек, использующий йога-асаны для физического тела. Если при этом в процессе асан вы работаете с дыханием, вы контролируете дыхание, растягиваете дыхание, вы учитесь расслаблять мышцы, можно сказать, что вы начинаете работу на более тонком уровне, работу с праной. Если при этом ваше дыхание прыгает и совершенно неконтролируемо, как после огромной пробежки, то это не йога, это фитнес. И если после окончания практики йоги ваше состояние взбудоражено, очень много мыслей, хаотичных, из вашего сознания поднимается всяческий мусор, то это не йога, это фитнес. И если после практики асан вы ощущаете внутреннюю гармонию, спокойствие, равновесие, тишину ума, то можно сказать, что ваша практика удалась. И она несколько глубже, чем просто практика фитнес-йоги. И если вы идете заниматься асанами в зал, где присутствует множество людей, это не йога, это фитнес. И йогой не занимаются в зале, это точно. Йога – это то, что требует максимального вашего внимания и сосредоточенности. Йога – это внутренняя практика. В зале присутствует много людей, учитель, объясняющий те или иные вещи, и ваше внимание постоянно будет расщепляться. Вы постоянно будете отвлекаться. Кто-то может сказать: нет, я не отвлекаюсь, но это неправда. Это означает лишь то, что вы не отвлечение воспринимаете очень грубо. Когда вы будете погружаться глубже и глубже во внутренние духовные практики, вы увидите, что тот уровень отвлечения, который вы считали не отвлечением, это очень-очень грубый уровень. Когда-нибудь, возможно, вы достигнете такой глубины, когда ваши праны будут настолько сбалансированные и неподвижные, что малейший шорох где-нибудь на улице, и вы увидите, что прана, как дикий зверь, срывается с места. Это очень тонкое ощущение. И если вам удастся его реализовать, то вы поймете, о чем я говорю. Что то отвлечение, которое многие считают не отвлечением, занимаясь в зале, это очень большое отвлечение и очень грубое состояние. Не зря многие действительно реализованные йогины уходят для практики в пещеры. И я сейчас не буду говорить о сакральном значении пещеры. Я скажу лишь только с одной стороны, с более практичной, что пещера – это замкнутое пространство, где ни один звук,
не может проникнуть. Ни одно отвлечение не может вам помешать, даже самого тонкого уровня. И если вы предпочитаете заниматься асанами в уединении, это несколько лучше. Это гораздо, я бы сказала, лучше, чем заниматься в зале. Йога требует уединения. Грамотно выполнять духовные практики в зале – это попросту невозможно. В зале вы можете получить навыки, направления, движения вашей практики, но саму практику вы должны реализовать в одиночестве. И чем глубже вы будете идти, тем глубже вы будете понимать то, о чем говорится. Выполняя йога-асаны, помните, что это лишь малая часть йогического пути, который вам предстоит пройти. И даже если вы выполняете только лишь йога-асаны и не практикуете пранаямы, медитации, внутренние духовные практики, вы можете даже из асан сделать духовную практику, даже если вы не выполняете остальные аспекты йоги, остальные ее части. Когда вы используете дыхание, концентрацию на дыхании, контроль дыхания, растягивание дыхания в асанах, вы внимательны к внутреннему содержимому вашего ума, вы внимательны к ощущениям в теле, вы полностью сосредоточены внутри, а не снаружи. Вы не преследуете цель накачать себе мышцы или поправить здоровье. Вы не преследуете цель получить какой-то бонус за счет выполнения этих упражнений, а вы просто пребываете во внутреннем пространстве себя. Тогда можно сказать, что вы выполняете йогу по сути. Йогу как духовную практику, а точнее асаны как духовную практику. Если же у вас все наоборот, то это просто фитнес. Ваша практика должна происходить один на один. Вы и только вы. Когда вы полностью отключаетесь от внешнего мира и погружаетесь в мир внутренний духовный. Но и во внутреннем мире можно быть в отвлечениях. Если вы постоянно уплываете за содержимым вашего ума, за мыслями, обдумываете, что вы будете делать после практики, быстрее бы закончить практику, на столе ждет прекрасный кофе, или нужно приготовить борщ, или нужно бежать куда-то, то в этот момент вы теряете йогу, вы теряете это состояние. И если же при этом вам удастся пребывать вне этих мыслей, пусть даже если они периодически появляются, но вам удается переводить внимание на дыхание, возможно, концентрироваться на каких-то точках в теле. На первое время это могут быть любые произвольные точки в теле, которые ваш ум самостоятельно выберет. Тогда можно говорить о том, что вы начинаете действительно внутреннюю работу.
Но как только ваш разум захвачен снова какими-то мыслями о том, что было бы неплохо пойти асаны поделать, вот потому что что-то у меня там обвисло, или вот хочу там выпендриться, сделать какую-то сложную асану, выставить фотографию в Инстаграме или еще где-нибудь. Все, в этот момент вы потеряли йогу. В этот момент ваш разум загрязнен. Он находится в нечистом состоянии, затемнен. И вы все время должны помнить, для чего я это делаю. Если делаете вы это только для тела, то это неправильно будет называть йогой. Если вы делаете это для внутреннего состояния, то это другой момент. Здесь мы уже, можем говорить о первых шагах практики йогической. Не просто телесной, но и внутренней. А далее вас ждет, опять же, если это кому-то нужно, ждут остальные ступени: пранаяма, дхарана, дхьяна, самади. И мы начали разговор с асан, так как это очень популярная тема. Но мы не говорили сейчас о яме-нияме. Я просто хотела бы напомнить, что яма-нияма – это тоже йога. И отбрасывать яму-нияму – это неправильно. И если сейчас говорить о других ступенях, о яме-нияме и остальных ступенях йоги, это очень обширная тема. И здесь я просто хочу напомнить о том, что не нужно забывать, что йоги – это мирные существа. И в то же время йоги, они за пределами этого мира. За пределами этого мира не означает, что они ведут себя наподобие современного человека, который каждую пятницу у барной стойки заливает за воротник, ведет абсолютно беспорядочный образ жизни. Нет. Истинного йогина распознать может только истинный йогин. Обычный человек этого не заметит. И если быть очень внимательным, то жизнь такого человека всегда пронизывают принципы ямы-ниямы. То есть, с одной стороны, он за пределами мира, но и в то же время яма-нияма не противоречит его природе, а наоборот. Это как нить, удерживающая йогина во внешнем мире, как последняя ниточка. О яме-нияме можно тоже много говорить, но просто хотелось мне напомнить, чтобы не забывали йогу в целостности, понимали йогу как нечто великое, и это по факту так. Йога, она абсолютно научна, последовательна. В ней невозможно выкинуть какие-то части и оставить ее какой-то ограниченной. Это будет уже не йога. В конечном итоге йога ведет к мокше, к освобождению от пут сансарного существования, к освобождению причин перерождения в материальном мире. Но по этому пути идет не каждый. Этот путь доступен единицам.
Только действительно великие души, отважные, смелые, обладающие огромной внутренней силой, способны идти по данному пути. И немногие говорят об этом. Это тоже говорит о том, что чем живет современный мир. И йога как истинная йога, как древняя практика, раскрывающая потенциал внутренний и освобождающая душу от причин перерождения в этом мире, она всегда будет в стороне и в тени. О такой йоге вы не увидите ни баннеров, ни буклетов, ни кричащих вывесок. Эта традиция всегда будет оставаться в тени только для искренних, духовных, зрелых, духовных искателей, только для сильных душ. Просто задайте себе вопрос: для чего мне йога? Или даже правильнее будет сказать асаны. Для чего я это делаю? Каков мотив моих действий? Поразмышляйте над этим, подумайте. Сарва Мангала.